Дали мне комплект с Москвы, стоек от SL 230. Это задний левый амортизатор, сделанный гидравликой. Он у него тек. Вот в таком вот состоянии амортизатор. То есть он пробитый. У него имелись стуки. Шток легко продавливается, практически не возвращается назад. В общем, это состояние до ремонта, далее будет состояние после. Амортизатор из Москвы с SL 230 уже восстановленный в таком он состоянии. Шток возвращается мгновенно назад. Амортизатор готов к установке на автомобиль. Правый амортизатор с Москвы с SL 230. Вот в таком состоянии. Амортизатор пробит, шток не возвращается назад. Амортизатор стучал. Также гидроцилиндр у него бежал. То есть амортизатор мокрый. Это состояние до. Далее будет состояние после. Амортизатор с Москвы с SL 230. Клиент попросил меня сделать амортизатор чуть мягче, чем все обычные. В общем, вот в таком он состоянии. Продавить его довольно сложно. Шток возвращается очень быстро на свое рабочее место. То есть этот амортизатор полностью восстановлен. Таким он должен быть с завода. Так он должен работать нормально. В общем, это состояние после. Сейчас будет передний левый. Ждите продолжения. Задний правый амортизатор с Москвы от SL 230. Вот в таком он состоянии. Амортизатор пробит. Шток легко продавливается внутрь, возвращается очень медленно. Это состояние до, далее будет состояние после. Правый амортизатор из Москвы с SL 230. Это амортизатор AMG. В общем, вот в таком он состоянии. Прожать его тяжело двумя руками. Шток возвращается мгновенно назад. Амортизатор абсолютно в рабочем состоянии и готов к установке на автомобиль. Амортизатор от SL 230. Это амортизатор с Москвы, передний левый. В таком вот он состоянии. То есть он вообще не работает. Пробитый. Он имел стук. Это состояние до ремонта. Далее будет состояние после. Амортизатор с Москвы тоже уже полностью восстановленный. В общем, вот в таком он состоянии. Также поражать его очень тяжело. В общем, полностью восстановленный амортизатор и готов к установке на автомобиль.